Можете подняться, сфотографироваться там. Спасибо. Валь, давай я сфотографирую тебя. У меня видео. А? Мне кажется, видео. Ты видео? Ты видео. Робот-собака. Галь, он робот-собака. Сейчас. Ты можешь на видео ее. Я просто хочу все. Видео, ага. А где у нас робот-собака? Вон, вон, смотри. Вот. Ну вот, ты видишь? Да вот она. Ну, Галь, ну что? Ну, не я, видишь, что? ну перестань, Лена, ты как дитя. И глаза чуть-чуть подставить. Да. А его можно управлять? Вот движение Это робот помог. Пойдем, осторожно. Давай я тебе на мостик.